Сома не зря выкопала этот ход. Биться вместе с тобой было бы большой честью. Я буду здесь, если что. На рынках вновь кипит жизнь. Сома не теряет времени. Thank you.
наложили проклятие? Сома всегда почитала богов. Проклятие на нас навлечешь ты, если нарушишь клятву и сбежишь. Эйвор, то, что ты с нами, честь для меня. Что ты задумал? Весь Шир хочет, чтобы городом правила Сома, кроме этих деревень. Их жители кормят войско Вигмунда. Поэтому мы сожжем их дома, быстро и дотла, как молнии Тора. Как ты присоединился к Соме? Однажды Вельва послала мне видение. Пронзив мой разум, оно развеялось. Но мне было мало. В надежде на новое, я долгие годы ел лишь пелену, грибы и священные травы. Силы мои иссякали. Я скитался, одурманенный и безумный. Саксы хватали меня, но отпускали. Раз за разом. Сома нашла меня в болотах. Я был наг и одинок. Она дала мне все, в чем я нуждался. Я обязан ей жизнью. Видения обладают странной силой. Что ты видел? Я поднимался в гору и нес на себе льва и змею и изнывал под их весом. Я изнемог. А затем появилась Сома и помогла мне. Мы добрались до вершины. Нам едва хватило там места. На пике, похожем на острие клинка, мы стояли, вцепившись друг в друга. Крепко. Я кажусь отстраненным, одержимым. Но боги всегда с нами. Я считаю мой долг защищать Сому от их гнева. А что ты думаешь о Ливе и Берме? Лив. Прирожденный моряк. Разве что очень увлеченный. А Берна? Что ж... Для нее жизнь шутка. Сома извлекла ее из канавы. Тайный ввоз товаров, чтобы не платить пошлины, много лжи. Клан есть клан. И я буду драться бок о бок с Бирной, хоть она и груба. Но судьба ее не забудет. Думаю, пора кидать факелы. Избавимся от крысенышей Вигмунда. Зажигай факелы и поджигай наконечники стрел. Красный враг ветвей быстро очистит это место. Сдохни! Христос сегодня с нами. Ты заплачешь! Нужно накинуть капюшон. Сожжем эти лачуги! За то, что лизали пятки Вигмунду! Yeah.
Будем зайти сзади.
Спасибо. Запах горящих соломенных крыш и торфа. Что видишь, Сюнин? Скажи мне. Умелая работа. Вигмунда заденет за живое. Ты ревел и крушил, как огненный сурд, шагающий сквозь пламя Муспельхейма. Увидимся дома, Дрэнг.